Всем здорова, с вами канал Деревенская мастерская, я его ведущий Никита Мичурин, и в этом видео я расскажу, что у нас может стучать под капотом, такие вот щелчки. Вот, сейчас покажу. Короче, если вас напрягает такой вот звук стучащий, я вот уже заменил себе и ремень ГРМ, помпу генератора, ремень генератора. Вот это стучит падла адсорбер.